Здравствуйте. Привет, друзья! Крымский на связи. В этом видео приглашаю вас с собой пойти на мою стоянку, поработать немного инструментом, испытать новый костер, приготовить еды, выспаться как следует, подышать свежим воздухом. Усаживайтесь поудобней. Приятного вам просмотра. Здравствуйте, друзья! На календаре у нас 1 ноября. К нам прилетели первые белые мухи. Сегодня пока шел, срывается постоянно то дождь, то снег. Началась эта ноябрьская катавасия. Меня уволили с работы, поэтому пользуемся окном этим по максимуму. Не прошло и недели, я пришел вот снова на свою стоянку, чтобы отдохнуть и поделиться с вами. Итак, какие задачи у нас на этот выход в лес? Время у нас, как всегда, уже 20 минут 4. Я сегодня все проспал. В общем, основная задача переночевать возле костра. Сделаем долгий костер, тот, который из 3 бревен, из тех чурок, которые я напилил в прошлый раз. Попробуем все это реализовать и переночевать. Ну и второстепенные задачи, соответственно, покушать, отдохнуть, подышать, выспаться как следует, набраться вдохновения, сил и вперед-обратно в этот душный город. Как-то так. Ну все, меньше слов, больше дела. Погнали.
Ну, наконец-то развел костер. С первого раза не зажегся. Сыроватое все. Но все равно руки грязные. Заказал себе перчатки. Обычные ХБшные рвутся, как тряпка. Фух, подустал. Сейчас попью чайку, передохну немного. И нужно подготовить чурки под долгий костер. Пока это прогорает, мне нужны здесь угли. Сегодня будем готовить на углях в фольге. Мой любимый ужин. Самое легкое блюдо в походе. Ну, одно из. Все, сейчас 5 минут и продолжим. Уже смеркается. Вот-вот уже обвалится 5 часов солнца. Так что делаем сейчас по максимуму и садимся отдыхать. Ну вот и все. Натянул тент, не стал снимать. Танцы эти с бубном. Щурки эти заготовил. Там еще 3 лежат. Ну, я думаю, этих достаточно будет. Сейчас это прогорит. Приготовим поесть. Тут как раз угли уже скоро будут. И потом эти угли туда положим, как основу. Решил немного света добавить, но что-то света не добавляет. Надо будет потом заморочиться. Нету сейчас финансов. Хотел купить фонарь. И еще один с рассеянным светом, чтобы больше здесь света было, но, к сожалению, пока нет возможности. В общем, сейчас готовлю есть и будем беседовать. Так, ну, у нас сегодня овощи, сало с чесночком. Все это еще добавить черный хлебушек и запить особым ингредиентом. Обязательно. Итак, друзья, все, кто не ужинал, добро пожаловать. Приятного аппетита. Ух, вкуснотища-то какая. Все, потом включись. Это очень вкусно.
Фух, наконец-то я завел эту адскую машину, друзья. Время 9 часов, я тут провозился очень долго. Ну, ничего, как говорится, первый блин комом. Ну, практически комом, я же завел все-таки. В общем, тактика-то у меня была какая? Я думал, приготовлю еды в обычном костре. Ну, то есть, разведу костер обычный. Приготовлю там еды, посижу. И потом уже, когда будет поздно, я просто те угли на 2 бревна положу. Все это дело разожгу и сверху положу 3-е бревно. Но это оказалось не так просто. Угли, пока тут возился, пересыпал, они все потухли. В общем, в середине, слава богу, осталось тлеть. Я разжег, раздул, потом пошел еще пособирал, тут немножко нарубил. В общем, такие танцы с бубном. Тут раздул, там потухло, тут потухло, там поддул, короче. Вот сейчас я опять вижу, что правая часть у меня потухла. В общем, вот эти вот костры, конечно, это надо опыт иметь. Потихоньку моросит. Я уже поужинал, естественно. О, разошлась прям хорошо. Нужно правый бок подбавить немножко. Наконец-то идиллия. Наконец-то тот самый релакс. Хотел побеседовать с вами, знаете, о чем? Как сказал в начале, меня уволили с работы. Ну, не сказать, что я расстроился. Я в любом бы случае в дальнейшем ушел бы оттуда. Наверное, даже в ближайшее время. Просто сейчас это немножко неожиданно и, конечно, бьет по карману. Вот. И поэтому, как бы, немного неприятно. А так, в целом, не сильно я расстроился. Я расстроился только из-за того, что место не мое. И это уже не первое место. То есть я в торговле недолго работаю относительно там года 3, наверное, может больше, да. Ну, в общем, до 5 лет. И знаете, везде одно и то же. Начальник начальника погоняй, все идут по головам. Квадратная катай, круглая таскай. Работы нет, мы найдем тебе другую работу. Ну и вот это вот все в том же духе. Не ходи, в телефоне не сиди, не дыши. Ну вот все в этом духе. В общем, конечно, тяжело на дядю работать. Плюс еще коллектив. А для нас, таких людей, как мы, ну, по сути, практически интроверты, творческие. Очень, конечно, в коллективе все-таки тяжело найти какой-то баланс. Я нормально вливаюсь в коллектив, но в любом случае, знаете, в каждом коллективе найдется один или одна какой-то, в общем, человек, который такой, знаете, мерзкий, в общем, который что-то там пытается из себя там выпендриться и так далее, вечно тебя достает. И вот вроде бы все ничего на последней работе. Ну, все это так приелось уже. Вроде бы ты работаешь 2 на 2. Иногда даже 3 выходных выходит. Ну, блин, как идешь туда на работу и думаешь, блин, нафиг я сюда иду. Нет работы, ну, то есть нету людей. Все, давай занимайся какой-нибудь ерундой. Так это все накаляет. Ну, я потому что сам, видимо, подустал, знаете, и не люблю, когда меня начинают вот это тыкать, какие-то бесполезные команды давать, какие-то бредовые идеи. И вот так уже долго очень, и раздражает то, что ты не можешь, как говорится, найти свое место под солнцем. То есть хочется спокойно работать, пусть даже уже не любимым делом, знаете, раньше вот заниматься бы любимым делом. Сейчас уже хотя бы просто, чтобы работа как бы нравилась и все.
знаете, было более-менее стабильненько, скажем. В торговлю уже, если честно, даже неохота идти. Потому что я знаю, что я приду, и это будет одно и то же. В общем, рассматриваю все сейчас варианты. Даже вахтовым методом. Ну, вы рассказывайте, друзья, тоже. Какая у вас работа? Любимая или нет? Занимаетесь тем, чем хотите? Или все же хотите поменять и не можете? Жду от вас комментариев, может, каких советов. Я видел, что меня смотрят достаточно взрослые люди, поэтому не стесняйтесь, пишите. Мне приятно почитать, повзаимодействовать с вами. Тем более от людей, которые постарше. Я всегда стараюсь к ним прислушиваться. Так что пишите, друзья. Я сейчас немного посижу еще, подумаю, притащить или нет бревно, и буду укладываться спать. Потихоньку дождик капает. Я навозился, устал. Меня уже тут разморило так конкретно. Буду потихоньку укладываться. Кто это к нам пожаловал? Доброе утро. Доброе. Какими судьбами? Здравствуй, Жень. Здравствуйте. Знакомьтесь, друзья, это Алексей. Тот самый Алексей с прошлой серии, который вернул мне мой тент и ножовку. Алексей – местный житель, живет неподалеку. Дома занимается столяркой, делает лодки. В свободное время заходит сюда на стоянку. А в последнее время, когда я здесь обосновался, он это делает, видимо, чаще. Вот и сейчас зашел, видимо, посмотреть, как я тут поживаю. Рассказал мне о том, что хочет построить новую лодку. Перекинулись с ним пару слов. Сказал, что после баньки чувствует себя не очень. Все-таки ему лет уже. Поговорили с ним о работе, немного о жизни, и Алексей ушел по своим делам в направлении, которое известно только ему одному. Такие гости меня радуют. Заходи, Алексей, почаще. Извини, что не пригласил в этот раз к столу. С утра голова не варит. И забита совсем другим. Доброе утро, друзья. Ой. Утро действительно доброе. Я выспался, как всегда. Температура была ближе к нулю, но не нулевая. Так что спал я прекрасно. Вчера пришлось повозиться с этим костром. В итоге он у меня потух
Я его пытался реанимировать. В общем, это все такие танцы с бубном были. Из последнего издыхания огонек развел, думаю, потухнет, так потухнет. Он как разгорелся. В общем, у меня тут полыхало еще очень долго. Я еще одно бревно закинул. Вот все, что от него осталось. Сейчас немножко прогорит. Приготовлю себе кофе. Я сегодня взял с собой кружку, а не котелок, поэтому повесить нет возможности. А пока допиваем чаек. Насуетился вчера, спина так болела. Сегодня чуть-чуть полегче, но все равно. Надо в следующий раз как-то все минимизировать с костром. А то разведи один, потом по факту второй. В общем, все это очень долго и тяжело. Спина моя ошибок не прощает. В общем, задач на сегодня никаких не стоит. Все, что хотел, я попробовал. Немножко, может, стеночку надо реанимировать, потому что те ветки, которые ее держат, стойки, они немного расползаются. Может, надо их связать, и все. Ветер сегодня дул вот так, оттуда, в принципе, не задувал ничего. Да вообще погода хорошая. Так что сейчас пьем кофе, завтракаем. Наслаждаемся природой и идем домой. Ничего сверхъестественного, друзья. Я, в общем, вспомнил, что кое-какие-то задачи все-таки имеются. Мне Алексей подсказал, что тут недалеко, оказывается, есть березы растут. И можно пойти бересты насобирать, запасы сделать и положить. Это первое. Второе, я давно хочу здесь мусор убрать. Тут банки старые лежат. Вчера заходил парень с собакой, тут гулял. Говорит, вот это мы тут давно играли на этой стоянке лет 15-20 назад. Вот это вот колотили тут все. Я говорю, а банки-то не вы оставили? Ой, нет, это не наши банки. Ну, в общем, ладно, позабираю сегодня мусор. А пока пойдемте прогуляемся. Нашел вот березку. Сейчас перчатки уберу. Надо было пакет взять. Придется в карман пихать. О, блин, а тут мокрая капитально, конечно. Зараза. Ладно, много брать не буду. Так, в руке понесу. Надо возвращаться к стоянке, мало ли что там.
А то, как показала практика, люди здесь ходят. Да мне пока, в принципе, много-то и не надо. Эту там положу, пусть подсушится. Ну вот. Ничего не меняется. Ух ты. Мотылек тут или бабочка. Идемте покажу. Ну, банки такие уже, конечно, им лет. Можно было, в принципе, бы и закопать. Проросли вон уже. Ну, тут недалеко выносить. Я спрятался недалеко. Так что выживаем по-человечески. Вот такую штуку нашел еще. Видимо, вешалась, когда снег был, потому что сильно высоко. О. Не знаю. Оставлю, наверное, здесь. Пусть висит. Маяк. Может, кто придет, заберет. О, ну вот, еще один плюсик к карме. Ой, чуть подмерз, пока ходил. Ну вот, немного закрепила. Хотя тут, когда, конечно, грунт возьмется, мороз, когда придет, тут и этого не надо будет. Ну ладно, если что, уберем. Они, конечно, смотрятся так себе, не вписываются в природу никак. Белая веревка. Ну вот и все. Все задачи, в принципе, выполнены. Отдохнул. Поспал. Костер испытал, мусор собрал. Ох, можно возвращаться домой. Сейчас немного посижу. Может быть, кофе еще попью. Захотелось кофейка еще. А может быть, не буду. Соберусь, да пойду домой. Как собираться, не буду снимать.
Тут и так все понятно. Тент уберу, спальник положу. Ну, в общем, я буду собираться, друзья. А вы пишите комментарии, там вот эти вот все дела. Всего вам хорошего. Ходите в походы, друзья. И увидимся, как всегда, на тропе. Пока. Пишите, друзья, в комментариях, что бы вы хотели еще добавить или увидеть, что вам понравилось, а что нет. Всем пока.